А можно гитару брать? Всем добрый вечер. Я, как всегда, не готовился к этому концерту. Вот. Поэтому мне тут подсказочки. И на самом деле мы все очень рады, что сегодня пришло так много людей. Даже не ожидали, что придет так много людей. Мы очень надеялись. Спасибо вам всем большое. И начнем, потому что время 9. Cidade com uma gota, para uma pétala de flor. Ilha tranquila, depois de levacila, que cai com uma lágrima de amor. A minha felicidade está sentando nos olhos da minha namorada. E como esta noite passando, passando, em busca da madrugada, para embaixo, por favor. Alegre como o dia, oferecendo beijos de amor.
despreza não define felicidade, sim. Tristeza não define felicidade, sim. Tristeza não define felicidade, sim. Tristeza não define felicidade, sim. Felicidade, sim. Felicidade, sim. Спасибо. Это было «О Фелиситаде», композитор Антонио Карлос Жобим, про которого я сейчас немного расскажу. Вообще, песня «О Фелиситаде». Так, где моя подсказочка? Да, эта песня Саши Гордин была использована... Это был французский продюсер, и он не захотел, чтобы в фильме были использованы песни из пьесы, которая была до этого в пьесе. И специально для этого фильма была написана песня о Фелисидаде. И фильм получил золотую пальмовую ветвь Каннского кинофестиваля 1959 года и премию «Оскар» как лучший зарубежный фильм года 1960 года. Такая вот песня Антонио Карлос Жобим. Можно попросить пианисту? Все хорошо? Ну, хорошо, что все хорошо. Грозы нет. Вот. Пару слов хочу сказать о Антонио Карлосе Жобиме. Родился он 25 января 1927 года в Рио-де-Жанейро. Он композитор, певец, также гитарист, сочинивший в своем творчестве элементы, сочетавший элементы джаза и традиционной бразильской музыки. В Соединенных Штатах он известен как Том Жобим. Сейчас во рту пересох. Спасибо. Нет, я не волнуюсь просто. Мало воды пил. Это один из основоположников босановы. И больше всего он известен по композициям «Девушка из Ипанемы», «Girl from Ipanema», и «Дезафинадо». Ну, мы, наверное, исполним «Дезафинадо» из этих групп. Да, Антонио Карлос Жобим, «Дезафинадо». Sou privilegiado, tenho vida igual ao seu. Eu posso apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante música, eu mesmo mentindo devo argumentar. Isso é bossa nova, isso é muito natural. O que você não sabe nem sequer presente é que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex. Meu enúncio é seu enorme grande campo. Só não poderá falar assim do meu amor. Ele é o maior que você pode encontrar, viu? Você com a sua música esquecendo o principal. E no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. E no peito dos desafinados também bate um coração. Thank you.
disse que o desafio não morre. Saiba que este livro logo é vencedor. Sou privilegiado, sem ouvir igual ao céu. Eu penso apenas em Deus me deu. Se você insiste em pacificar meu comportamento diante música, eu mesmo mentindo devo argumentar que isto é bossa nova, que isto é muito natural. O que você não sabe, sei que me sente, e que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Olifrance, revelou-se a sua enorme gratidão. Só não poderá falar assim do meu amor, ele é o maior que você pôde encontrar, viu? Você com a sua música esquecendo o principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Que no peito dos desafinados também bate o coração. Que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Que no peito dos desafinados também bate o coração. Песня «Дезафинаду» была придумана Антонио Карлосом Жобимом, когда он посещал клубы в Бразилии, где поют музыканты песни. Они все время пели мимо нот, и вообще ни в темпе, ни в ритме, там как-то все каша была. И когда он у них спрашивал, что вы поете, почему вы так плохо поете, они все отвечали, что это музыка такая, ну, отговорки, типа, музыка такая, ее надо так петь. И, собственно говоря, эта песня написана про это, то, что они, ну, не важно, что ты поешь мимо нот, там, главное, что ты поешь басом. Да. Вот, еще буквально пару слов о Антонио Карлосе Жобиме. Родился он, так как я сказал, 25 января 27-го аж года. Да. И... В 31 году его семья, ну, вообще, переехала в Ипанему, и girl from Ipanema, понимаете, да, как бы, там, где он жил. На творчество Антонио Карлоса Жобима повлияли такие композиторы, как Дебюсси и Пишингинья. Это бразильский легендарный музыкант и композитор, который в 30-е годы начал исполнять современную бразильскую музыку. Вот. И как бы Антонио Карлоса Жобима вдохновляли вот эти вот великие композиторы. И в 63-м году, когда он объединился с Винисиусом де Мораешем, они начали... Ну, это было, конечно, все и раньше, но они начали сочинять песни. И вместе написали очень много... композиции. И следующая композиция будет «Карковада», одна из таких очень красивых композиций Антонио Карлоса Жобима, одна из самых красивых, я бы сказал. Струнный квартет под управлением Катажины Флёрчак. Приветствуйте. Ну что, Карковаду? Thank you.
tanta calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Da janela vê-se o Corcovado, o Redentor, que lindo. Quero a vida sempre assim, com você perto de mim, até o apagar da minha chama. E eu que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você, eu conheci. Meu amor, cantinho meu lar. Esse amor, uma canção pra fazer feliz a quem se ama. Muita calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Vê-se o Corcovado, o Redentor, que lindo. Quero a vida sempre assim, com você perto de mim, até o apagar da minha chama. Eu que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você eu conheci. Que felicidade, meu amor. Спасибо большое. Соло на рояле Арсен Закирджанов. Следующая композиция называется «Сегаду», композитор Джаван. «Сегаду» написана в 1978 году. И
в лирика песни говорит об одном из собственных желаний композитора, это возвращение на родину. Вот. Сигаду. Все свое время, мол, ваду, любого кроме сигаду. Курали фигу, и теперь он не ламу, смерти в меня за игры. Вел солдаты, все фонтаны, видел с Валерий, Валерий. Все свое время, мол, ваду, любого кроме сигаду. Курали фигу, и теперь он не ламу, смерти в меня за игры. Vontade de Deus, valeu, valeu. Se ver gerado, eu espero o meu prazer. Não foi pecado. Vou rezar pra quando eu vou lá rever toda a brincadeira que passou. Porque já me encerrado em dia feriado. Vivo um pouco песню я не знаю практически ничего. Так уж вышло. Называется она «Sorriu para mim». Вот. Но я могу сказать, кто автор. А, нет, даже автор не назвал. Вот такая вот песня. Вообще, как настроение? Бразильская музыка должна вроде поднимать настроение, поэтому после пару песен у вас должно быть уже приподнятое настроение.
А под конец уже должны все танцевать. Правда, негде. Придется на столах. Ну ладно. Сугрив парамин. Готов? Seu amor, agora é tarde demais. Não sofro mais essa dor. Sou eu para mim, não disse nada, porém fez um jeitinho de quem quer voltar. Dançava com quem que me roubou seu amor. Agora é tarde demais. Não sofro mais essa dor. É tarde, é tarde. Arranjei um novo amor. É tarde, arranjei um novo amor.
классная песенка. Sorry for me. Не знаю, кто композитор, кто автор слов, в каком это была песня. Ну, песня хорошая. Когда-нибудь я узнаю. Поеду в Бразилию и спрошу узнающих людей. Ну что, настроение стало еще лучше? На капельку, совсем на чуть-чуть. Это хорошо. После вчерашнего. О, я вам сейчас расскажу небольшую историю. Значит, мы вчера со Стасом прогуливались в парке Горького вечером и наслаждались этим видом молнии. Потому что такое не увидели, такое вещь очень редко. И мы попали под ураган, прям самое в пекло. Прям. Нас поднимало в воздух, опускало, било грозой в воздухе, молнии, мы как угольки падали. Да, и кое-как бежали до метро, за 2 секунды промокли просто. Вот, такая вот история вчера была. Хорошо, что сегодня перед концертом такого не было. А то бы мы точно все промокли. Следующая композиция называется «Газао Дживере». Вот такие резкие переходы. Композитор Тито Мати, бразильский композитор. Тоже в России малоизвестный очень. Но мы вот такую песенку нашли. Очень красивую, которую будем исполнять со струнным квартетом. Да, и, пожалуй, начнем.
se ao menos ter por um dia ter um pra sentir que tem razão em viver. Mas assim, tendo só tristeza em mim, só vivendo pra sofrer, é melhor morrer. E a vida toda te querer como pode o coração sofrer tanto a solidão e querer. Поэтому следующая композиция их мой сету джаз. Pobre samba, foi se misturando, se modernizando e se perdeu. E o samba balança de um lado pro outro, jazz diferente pra frente e pra trás. E o samba do povo contou o tempo em centro. Quase que morreu, e acaba morrendo, está quase morrendo, não percebeu. E o samba balança de um lado pro outro, jazz diferente pra frente e pra trás. E o samba do povo
samba meu. Voltava pro morro e pedi socorro de nascer. Não ser um samba com notas demais, não ser um samba do que pra frente e pra trás. Vai ter que se virar pra poder se livrar da influência do jazz. Vai ter que se virar pra poder se livrar da influência do jazz. Композитор Карлос Лира. Это бразильский певец и композитор. Родился аж один. Кстати, родился в один месяц со мной. В мае. Майский мы с ним. 11 мая 39 года. Вот как давно написано было все эти басановы. Видите, когда это все родилось. Вместе с Карлосом Лирой Антонио Карлос Жобин был первый композитор басановы. Одни из самых первых. И как раз следующая песня Антонио Карло Жобин. Очень красивая песня. Называется «Insensatez». Кто-нибудь знает эту песню? Стас, извини, я все равно это спросить должен был. Стас меня все время критикует по того, что я все время спрашиваю, а вы знаете эту песню? И все молчат, как всегда. Странно. По-английски называется How Insensitive. А по-бразильски Insensatez. Ну ты знаешь, конечно. Ну что? Insensatez. Thank you.
meu coração. Usa sua sinceridade. Все ее знают. Thank you.
Eu nunca fiz coisa tão certa. Entrei pra escola do perdão. A minha casa, a vida aberta. Abre todas as portas, meu coração. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber. Денис Хагба и струнный квартет под управлением Катажины Флёрчек. Это же мне потом скажешь, как всех зовут. На этом наш концерт окончен. Шутка! Перерыв 10 минут. После чего мы продолжим. Спасибо. Ну что, мы начинаем нашу вторую часть следующего концерта. Надеюсь, все уже пришли, мы пропустили очень красивую песню. Мне еще сказали почти все музыканты, что ты так много говоришь. То есть, да, они меня все попросили говорить поменьше, поэтому буду говорить поменьше, опять больше. Бахия Кумага. Dá licença pra ioiô. Eu sou amante da gostosa Bahia, porém, pra saber o seu segredo, serei banhado também. Dá licença de gostar um pouquinho só. A Bahia eu não vou partindo. Já disse o poeta que tem. Vivia Bahia com a deixa ver. O tesouro de diamante saudoso, a Bahia do meu coração. Deixa ver. Baixa do sapateiro, chaveu, barroquinha, calçada da rua. Sou amiga de volta, feliz pra teus braços abertos, Bahia. Se eu puder, não quero ficar longe da tua. Pro Senhor do bom fim, salve a Santa Bahia, montão, Bahia dos sonhos meus. Eu fico contente da vida em saber que Bahia é Brasil. Dá licença, meu senhor. Dá licença pra Yuyu. Eu sou amante da gostosa Bahia, porém. Que terra mais linda não há. Isso é velho do tempo que a gente escrevia Bahia com manga. Deixa ver. Um tesouro de diamante saudoso, a Bahia do meu coração. Deixa ver. Quero ficar seu longe da tua loja. Deixa ver.
adolescência, dirá para o Senhor do bom fim. Salve essa minha Bahia, Bahia dos sonhos mil. Eu fico contente da vida em saber que Bahia é Brasil. Salve a Santa Bahia, imortal Bahia dos sonhos mil. Eu fico contente da vida em saber que Bahia é Brasil. Salve a Santa Bahia, imortal Bahia dos sonhos mil. Eu fico contente da vida em saber que Bahia é Brasil. Спасибо. Я не забыл слова. Это вам показалось. Просто мне там махали, я не мог не поприветствовать. Привет еще. Следующая песня «Атрас до порта» написал Чико Буарке, если я правильно произношу его фамилию. Очень сложно. Да. Наверное, мы исполним ее с Арсеном вдвоем, дуэтом. Парни, если хотите, можете остаться на сцене, в принципе. Песня про любовь, как и практически все песни бразильские. Арсен уже играет, уже. Он мне просто так говорит, хватит уже.
Флор Делис, композитор Джован. И танцуем, не стесняемся. Музыканты, вы готовы? А можно гитару перебрать чуть-чуть? Заводится. А где, на сцене? На сцене. О, ага. Низы, наверное, перебрать, да? Чуть-чуть еще гитару уберите. Кому? В монитор, да. Thank you.
и ты запинул носом. Петула посаду, Элсвикио, и я вот если мы знал все юки вред, то другу дати вред, зонжи фольки вредей, Элсо се киаве, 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 сера халве, ски меня илуза, фон да бел корасен, фон то да фоса, а эса моса ми фазе фелис, кем дешину нам ки, me ver como vez de uma flor é foi assim que eu vi nossa amor na poeira, poeira botou na beleza fria de Maria até o jardim da vida é seco como eu do pé que brotou Maria veio a garota nascer é o meu jardim da vida é seco. Композиция называлась «Флор Дивис». Кому-то там смешно. Здрасте. Приглашаю вас на сцену. Катажина Флёрте. Одну секунду. Таран Нина. Скрипка. Данилов Даниил. И замечательный виолончель, мой любимый инструмент. Колодяжный Тимур. Правильно, извините, Тимур. Я не знаю. Меня все побьют после концерта. Ну ничего, не впервой. Следующая композиция называется «Инучил пейзажи». Очень красивая композиция, как всегда. Потому что мы выбирали. Называется «Бесполезный пейзаж», пейзаж переводится. И тоже написал Антонио Карлос Жобим вместе с Алоизио де Оливейра. И выпущена в 1964 аж году. Аж. Давайте. Que tanto céu, pra que tanto mar, pra que? De que ser esta onda que quebra e o mundo da tarde? De que serve a tarde?
Счастье! Надеюсь, разбилось. Следующая композиция очень красивая, как и все остальные. Я буду говорить одно и то же. Просто. Антонио Карлос Жобим, 1962 год. Песня называется «O Grande Amor». Медленный танец. Yeah, just
Сейчас три веселых. Следующая композиция «Шега Джи Саутаджи» Антонио Карлос Жопин.
за вина, ке бой за лома. Пусть за мене не спеши, не успеха на лома. Ке спеши, не успеха на сумаку. Жоржи Бен-Жор. Это композитор, который написал эту песню, и она очень долгое время на нее не обращали внимания. Потом к ней пришла слава. Кстати, это что-то связано с футболом, насколько я знаю. Эта песня связана с футболом. Песня называется «Машке надо». Машке надо. Ну надо ей. Денег или чего там. Bye.
Не буду кричать. Эй, пизди! Россия чемпион! А, вспомнил, мы еще должны спеть одну песню. Песня называется «Акварелла ду Бразил». Она заключительная на сегодня. Давайте немножко расскажу. Написал ее Ари ди Резенди Барозу. Резенди Барозу. 7 ноября родился, 1903 года. Пианист, футбольный комментатор, ведущий на радио и телевидении. Он наиболее известен своими двумя композициями. Это «Акварелла ду Бразил» и «Напаиша ду Сапатейру». Мы сегодня споем «Акварелла ду Бразил». Кстати, она была использована в фильме «Бразилия» в 85 году. И после этого, в 1964 году, Ари Барозу умер от цирроза печени. Видимо, так отметил, что... Да. Вы видите, да, их реакцию? То есть они имеют в виду поменьше слов, побольше музыки. Ну ладно. Акварелла ду Бразил!
дома накорми меня. Прилой салон за гаштагу, бутылочки дури на дому. Грози, грози, грози. Спасибо, друзья. Спасибо большое. Станислав Мухамеджанов, гитара. Труба, Иван Акатов. Арсен Сатиджанов, рояль, Родос. Роман Плотников, контрабас. Денис Хакба, ударные инструменты. Струнный квартет под управлением Катажины Флёрчек, которая играет на скрипке. Также играет на скрипке Нина Таран. На альте играет Деньков Даниил и виолончель Колодяжный Тимур. Спасибо, друзья. Спасибо вам всем, что вы пришли. Для нас этот концерт очень много значит. Мы долго, очень долго шли к нему. Спасибо вам, что вы уделили время и пришли сегодня на наш концерт. Спасибо большое. До новых встреч!